Ну, в общем, одной из самых животрепещущих тем у нас до сих пор остается такой древний период, не столько даже древний, средневековый период истории карачаево-балкарского народа, связанный с этногенезом, с происхождением народа и так далее, и так далее. Не буду сейчас залазить во времена до нашей эры и так далее, и так далее. В археологические культуры. Вот, значит, с вашего позволения начну с средневековья. И здесь есть, в принципе, много вопросов, разных разночтений, до сих пор, кстати, есть определенные битвы там где-то в социальных сетях и так далее, и так далее. А вот с чего хотелось бы начать? Еще в 1959 году, кто интересовался историей, наверное, знает, состоялась известная конференция в Нальчике, как раз карачаевцы и балкарцы только-только вернулись из мест спецпоселений, из депортации, на которой как раз и попытались ответить на вопросы о происхождении карачаево-балкарского народа. И, в принципе, уже тогда пришли к такому мнению, что карачаево-балкарский народ как бы состоит из двух, ну, если можно так несколько выразить, составных частей. То есть одна — это, соответственно, горная, в общем, потомки какого-то из кавказских древних этносов, который жил там довольно давно, в общем, в горной местности на Кавказе и так далее, и как бы другая часть, которая происходила из, в общем, мира кочевников. Вот. В определенный момент истории они как бы, в общем, слились, подружились, если можно так выразиться, и путем их объединения, значит, произошло становление нашего, в общем, карачаево-балкарского, как мы сегодня называем, этноса. Ну, естественно, остались определенные вопросы, кто была эта кавказская часть, кто были представители этой степной, скажем так, кочевой культуры и так далее, и так далее. Ну, тут были определенные разночтения. Вот, хотя уже тогда, в принципе, было сказано, что составной частью, в смысле, этносом, который принял непосредственное участие в этногенезе карачаевцев-балкарцев, то есть в том, что они появились на свет, были так называемые аланы. Кстати говоря, эта точка зрения присутствует и в так называемой академической российской науке по сей день. И в том числе, кстати, об этом и еще тогда, в 1959 году и чуть позже, говорили в том числе и осетинские ученые, если кто вдруг не знает. Например, часто встречалась, кстати, критика почему-то Василия Ивановича Абаева, известного осетинского языковеда, в соцсетях со стороны, в том числе, наших представителей и так далее. Хотя он как раз любил говорить, что, в принципе, то, что аланы приняли участие в этногенезе карачаевцев, это не догадка, а, в общем-то, факт, на который может опираться любой исследователь и так далее, и так далее. В принципе, той же позиции придерживался Осетин Кокиев в свое время и так далее, и так далее. То есть, как бы в академической среде это просто не обсуждался. Особо даже не дискутировался. Единственное, о чем до сих пор ведется дискуссия довольно активно, это то, на каком языке говорили аланы все. И вот здесь, если говорить откровенно, скажем, академическая наука большей частью до сих пор склоняется к тому, что они говорят все-таки на иранском. Повторяем, как бы официальная точка зрения, в том числе на уровне там, Российской академии наук и так далее. Есть высказывания, есть аргументы в пользу того, что они были тюрками и так далее, но большая часть продолжает в смысле, придерживаться именно ираноязычности. Но это вопрос, заостряю внимание, вопрос филологический в нашем случае прежде всего. То есть, как бы они считают, что в смысле часть, значит, алан, которая жила на западе Алании и в центральных частях Алании, она перешла на тюркский язык со временем, и то есть, в общем, говорит сегодня на карачаево-балкарском языке. А та часть, которая жила восточнее, типа сохранила язык, и, в общем-то, там, ну, в общем, остался иранский тогда. Повторяюсь, это как бы официальная позиция. Но это филологическая позиция. В принципе, к этногенезу она не имеет особого отношения. То есть, еще раз говорю, что как бы просто говорят, что да, карачаевцы, балкарцы имеют отношение к аланам, просто они сменили язык. А вот остины, значит, они не сменили язык и так далее. Как бы, вот. Насколько это так, я, например, тоже судить не берусь, потому что меня лично пока что не устраивают аргументы ни сторонников тюркоязычности алан, ни сторонников ираноязычности алан. Там некоторые документы вообще кажутся даже
просто притянутыми за уши и так далее, и так далее. Поэтому в этом вопросе надо разбираться, но, повторяюсь еще раз, для нашего происхождения это, в принципе, языковая эквилибристика, дилемма, она не столь важна. С другой стороны, значит, проблему этногенеза, конечно, в последнее время внесли значительные коррективы, всякие ДНК-исследования и так далее, и так далее. И они, кстати, от них ожидали определенных революционных зачастую каких-то там изменений, чего-то такого нового, но пока сказать, что они прямо сделали революцию в историческом знании и представлении об этногенезе, тоже говорить не приходится, хотя, значит, кое-какие вещи, в общем-то, прояснили. И оказалось, что, с одной стороны, в общем-то, допустим, осетины и балкарцы, кроме уроженцев Чегемского ущелья, в общем-то, большей частью кавказцы все-таки. Только те иронизированные, в смысле, ну, осетины современные, да, а, соответственно, балкарцы тюркизированные. А в подавляющем большинстве по генетике они, в общем-то, кавказцы, то есть люди просто на каком-то этапе своей истории, в принципе, средневековом этапе своей истории, сменили язык. И в балкарском обществе вообще там довольно такое моногенное, с точки зрения генетики общество, то есть эти люди жили там довольно давно, еще до нашей эры, и так вот, ну, и понятное дело, что, в общем-то, на определенном этапе просто сменили язык и все. Что касается карачаевцев, кстати, у чегемцев, я говорил, там тоже другая история, там доминируют чуть люди с другими генами, в смысле, и так далее. А вот с карачаевцами, ну, кто интересовался этой темой, она тоже была популярна, там еще R1A, это гаплогруппа так называемая, ее обычно связывают как раз вот больше со степью. Остается вопрос, кому ее больше привязать, там, Каланам, и так далее. И, кстати, она по тем данным, которые есть, показывает большое сходство пока что, по крайней мере, со скифскими древними захоронениями. Так что вот, в принципе, будем надеяться, что дальнейшие какие-то исследования в этой области, в том числе попытки и возможности взятия ДНК в старых захоронениях, да, тех, кто был еще находится на территории Карачаева, Балкарии и так далее, они еще более прояснят, но, в принципе, то, что мы уже сейчас имеем, дает возможность еще подумать о том, какое из этнических меньшинств на территории Алании сыграло ту или иную роль в нашем этногенезе. Кстати, думаю, не следует забывать о том, что, в общем-то, западная часть Алании, она и тогда не была моноэтничной. Встречается как минимум около 5 различных синхронно, различных видов захоронений. Но думаю, что как бы один народ не мог все-таки хоронить в 5 вариантах. Ну, 2, куда ни шло еще, там можно обсудить, но 5 не может. То есть были какие-то вкрапления, и вот кто из них еще, соответственно, сыграл свою определенную роль в нашем этногенезе, придется разбираться. Но, с другой стороны, та же, в принципе, генетика практически позволила поставить точку на этапе формирования нашего народа. В принципе, не так давно были исследованы несколько крупных захоронений на территории Карачаевского и Усть-Жигутинского района современных. Это до монгольского периода, 10-12 век, то есть, собственно говоря, так называемый аланский период. И ну, там удалось у многих выявить ДНК, и, в общем, оно показало практически то же самое, что есть сегодня у нас. То есть практически те же пропорции, которые есть у карачаевцев сегодня, вот в этих образцах ДНК, практически в той же пропорции, в том же процентном соотношении. Некоторые, кстати, были с монголоидной далекой примесью, в смысле эти вот костяки и так далее. Они вот дали такой же результат. То есть, в принципе, можно сказать, что вот те, кто там были похоронены, это, в общем-то, наши прямые предки, потому что по генетике мы, в общем-то, довольно совпадаем. Я, в принципе, не могу сейчас говорить подробности, потому что этот результат мне сообщили как бы неофициально. Те, кто, ну, в смысле, наши археологи, антропологи, кто этим занимался, я не имею права говорить какие-то подробности до публикования официальных результатов по этим делам. Но вот в кулуарных разговорах я, как бы, зная, что тоже приеду сюда и буду говорить на эту тему, они мне все-таки это сказали. Вот. То есть, в общем, формирование относится, повторяюсь, значит, это где-то к 10-12 векам. И при этом, в смысле, эти, кстати, захоронения четко показывают, что эти люди были христиане. То есть там, помимо каких других элементов, находили крестики. То есть, как бы тут уже даже не косвенные какие-то факты, прямые факты того, что люди исповедовали христианство.
Вот. И, ну, в принципе, мы отчасти знаем, что христианство, кстати, в нашей культуре имело довольно стойкие черты, то есть, как на может думать, это поверхностный слой, там как-то недалеко, но исходя из того, что мы знаем, все больше и больше, было довольно долго и довольно основательно. И, в принципе, даже сейчас мы отчасти не задумываемся, что некоторые элементы христианской культуры даже у нас присутствуют. Ну, то, что у нас дни, недели, например, и месяцы называются своего рода по-христиански, Гюрге Кюн, вторник. Гюрге это кто? Георгий, День Святого Георгия. Парас Кюн, День Святой Параскевы. Байрым Кюн, пятница, День Святой Марии. Их Кюн, Святой день. Шиих, их, слова синонимы, шиих, там, арабизм, да, и так далее. Вот. Ну, там название месяцев, там и Башиль Ай, Башиль Василий, собственно говоря. Там. Тотур Ай, Тотур это Теодор, Федор, в смысле и так далее. Причем наше христианство, она как раз в смысле, не русская, там, да, вот начинают путать, там какие-то несостыковки находят, а чистой воды византийская. То есть, вот, то есть и произношение даже, то есть не Федор какой-то скажу, но Теодор, Тотор, там и так далее, и так далее. Башиль и так далее. Все очень, Бабас, слово осталось поп, да, это в принципе практически неизмененное с греческого языка. Келеса, название церкви, Экклесия, то есть очень явный византийский след, понятно, что христианство пришло оттуда. Ну и некоторые другие вещи, кстати. Куда до сих пор идет большинство людей на Ураза Байрам и Курбан Байрам? Утром, на кладбище. А должна идти куда? В мечеть. До сих пор большая часть идет на кладбище. На кладбище любили и сейчас, и тогда ходить христиане. Вот народ привык ходить, вера сменилась, праздники сменились, но традиция ходить на кладбище осталась. И тогда есть и другие некоторые элементы очень христианских следов в нашей культуре. И, кстати, христианство в свое время было одним из очень весомых аргументов того, что как бы, народ формировался именно на той территории, где он и сейчас проживает. Потому что, повторяюсь, у нас не грузинское даже христианство, не русское какое-то, не какое-то последование, а чистой воды византийское христианство. То есть, соответственно, формироваться позже распада Византийской империи, даже уже позже, в 13 веке, когда она находилась там в упадке, было бы даже вот, получить такой заряд христианской культуры и религии было практически невозможно. Вот, ну, продвигаясь дальше, значит, ну, в принципе, в 13 веке, с другой стороны, аланское государство переживало, конечно, большой упадок. С одной стороны, в общем, феодальные междоусобицы привели к тому, что государство было фактически расколото на ряд очень мелких государственных образований, которые довольно активно враждовали друг с другом в том числе. Плюс, значит, изменились маршруты международных, транскавказских, так называемых, торговых путей. И это ударило прежде всего по городской культуре. В принципе, кто знает, что довольно много городищ, и Нижняя Архызская, да, которая называют столицей Алании часто, по крайней мере, там епархия была точно, столица не знаю, но епархия была точно, то есть главы Аланской церкви сидели именно в Нижнем Архызе. А там Верхнее Архызское городище, там Гелящ и так далее, их довольно много. Вот, они, в принципе, образовывались и были во многом привязаны, как любой город, и особенно древний город, к торговым путям, к их перекресткам. То есть город, в принципе, без торговли, без ремесленников он не существует, нет смысла там жить, если этого нет. И в определенное время, вот этот, значит, и в VI веке, и в X веке, там, и так далее, ну, на этом промежутке, осуществлялась активная транскавказская торговля, то есть караваны с востока, с севера пересекали Кавказские перевалы, шли в Византию, еще куда-то дальше и так далее. Кто-то на этом богател, естественно, кто-то взимал пошлины, города расцветали. Здесь конъюнктура изменилась, караванов стало ходить меньше или почти не ходить. И это очень серьезно отразилось на благосостоянии народа, на городах, которые стали приходить в упадок. И плюс еще добавилось изменение климата. Значит, в 13 веке началось похолодание, так их еще называют малый ледниковый период. Перевалы стали менее доступными и так далее. Кстати, это очень хорошо показывает Верхнее Архызское городище. Вот это там, где сейчас поселок Архыз. Там, значит, люди как раз пытались строить, там находят следы даже таких вот
каменных стрел, там, ну, волноломов таких, вот, иногда вот он был на море, там вот такие длинные каменные стрелообразные сооружения в море делали, чтобы, ну, большие волны разбивать. Вот они пытались строить то же самое, то есть оградить поселение от селей, лавин, которые начались, которых, ну, явно раньше не было. То есть, в принципе, там, где изначально знают, что есть лавины или сходит сель, никто даже кож ставить не будет. Вот, это понятно, то есть как бы город был построен тогда, когда этой опасности не было, она появилась позже, вот, и была связана с этим похолоданием. И, ну, в принципе, они пытались защитить город, но им это не удалось, и они вынуждены были переселиться, уйти, в общем-то, в другое место. То есть из-за этого значительная часть населения была вынуждена уходить из высокогорных районов, там, где она раньше проживала, в общем, уходить ниже. И в этот период, когда, в общем, государство по разным, минимум по 3 причинам, которые я озвучил, было довольно ослаблено, ну, собственно, уже единое государство, там несколько там таких субъектов, зачастую враждующих, вот, пришла еще такая проблема, которую особо не ждали, с востока в виде монголов, ну, как монголо-татары и так далее. Первый раз они появились с юга, с Южного Кавказа, через Иран они прошли разведывательный поход в 1223 году. Вот, в Кыпчаки, они же полосы, жившие в основном в степной предгорной зоне Северного Кавказа, там, на юге современной тогдашней Руси и так далее, пытались оказать сопротивление, но, в общем, не вдаваясь в подробности, и те, и другие были разбиты. Но это был разведывательный поход, монголы, в общем-то, долго не задержались, ушли, а вот в 1235-1236 году они уже основательно подошли, ну, форсировав Волгу, там напали на русские земли и, соответственно, на Северный Кавказ тоже. Понятно, что раздробленность не помогла в этом сопротивлении, тем более, когда монголы были довольно организованы, довольно сильны. Ну и, в принципе, есть масса фактов того, что значительная часть местного населения перешла на сторону монголов практически сразу после их появления. И, кстати, в одной из, по-моему, персидских летописей, там, ну, которые как раз говорили об этом набеге, там сказано, что первым на стены города Магаз, в столице Алании, да, вошел опять асский богатырь, ну, летопись, например, как Матерша, ну, Патерша или что там, татар до сих пор похожее имя есть и так далее. То есть, в принципе, свой же. Раненый, там, по-моему, 2 стрелами и так далее. Ну, в общем, в составе монгольского войска зашел он. Но монголы были, в принципе, не самой большой проблемой в нашей истории. В принципе, они как бы действовали по принципу «заплатил налоги и спи спокойно». То есть, если, соответственно, человек выражал готовность как-то там уплачивать определенную дань, причем, как иногда сейчас по инерции думают, что там большие там подати и так далее, и так далее. В принципе, стандартная такая дань, были и другие, там, конечно, вспомогательные, дополнительные, в общем, была где-то 10%. Мы сейчас платим 13% и как-то не очень возмущаемся. Вот, а то и больше. Вот, ну, у них, соответственно, было 10%. И ну, тот, кто соглашался его выплачивать, ему обеспечивалась безопасность, там какой-то порядок, внешняя защита и так далее, и так далее. Короче, с ними можно было договориться, что многие делали. А с другой стороны, конечно, горные районы контролировать было сложнее, и они долго сопротивлялись, вели полупартизанскую войну, долгое время не контролировались. Но монголы тоже, в общем, такие прагматики, они и не стали, в общем-то, лезть далеко в высокогорную местность, организовывать какие-то крупные карательные экспедиции, войсковые экспедиции и так далее. Они поступили, в принципе, точно так же, как поступил через несколько сотен лет после них генерал Ермолов. Перед входом в горы протягивается укрепленная линия, и, в принципе, дилемма. Тот, кто переселяется за нее, что называется, предгорные равнинные районы, получает безопасность, возможность развивать хозяйство и так далее, в общем, более-менее спокойно жить. Тот, кто, соответственно, остается в горах, рассматривается как противник, он сохраняет свободу, но у него проблемы с точки зрения, как бы, в общем, питания, скажем так, в общем, более-менее стабильной жизни и так далее, и так далее. Несмотря на там традиционный там героизм там и так далее, стремление сопротивляться, хранить свободу, все-таки рано или поздно чаша весов склонялась на сторону того, кто, в смысле, предлагал более-менее упорядоченный, более, скажем так, сытый образ жизни.
И из-за этого, в общем, через несколько десятилетий Золотая Орда, сформировавшаяся довольно быстро там, да, на осколках Монгольской империи, она в той или иной степени контролировала и горные районы Центрального Кавказа в том числе. Значит, кстати говоря, хотелось бы тоже, наверное, отметить такие вещи. В 1312 году, ну, около этого года, в Золотой Орде при хане Узбеке официальной религией Золотой Орды стал ислам. И он стал распространяться, соответственно, по всей территории Орды, в том числе на Северном Кавказе, в том числе на территории современной Карачаево-Балкарии. И один из первых мусульманских мавзолеев, то есть захоронение даже не рядовое, а какого-то известного человека, исповедовавшего мусульманскую религию, находилось на территории практически современного Усть-Жигутинского водохранилища. Ну, еще когда его не было, оно еще было, потом затопили и так далее, относится к XIV веку. То есть это один из первых крупных мусульманских памятников. Ну, здесь еще можно правда сказать, что хотя в аланский период явно доминировало христианство, но исламские следы были и там. То есть в Нижнем Архызе было найдено две мусульманских надгробных плиты, на одной из которых сохранилась и дата, которая по христианскому летоисчислению относится к 1044 году. То есть, соответственно, были люди, ну, уже в то время была какая-то группа, которая не просто исповедовала мусульманство, но могла и похоронить по мусульманскому обряду, сделать синтаж по мусульманскому, соответственно, обряду и так далее, и так далее. Значит, ну, вот еще, кстати, хотелось бы отметить такой момент. В период Золотой Орды, правда, еще явно был активный процесс, который я иногда называю аланский синдром. То есть заметно было, что значительная часть, ну, Золотая Орда, в принципе, империя, то есть такая похожая на Российскую империю, и процессы происходили тоже похожие. Войдя в состав этой империи, люди получили возможность делать карьеру, передвигаться на разные расстояния, в смысле, вести где-то торговлю и так далее. И значительная часть людей, причем наиболее энергичных, судя по всему, наиболее грамотных, наиболее умных и так далее, она стала выезжать, в общем-то, из гор и делать бизнес, вести какие-то дела, и там в Поволжье, где-то еще, кто-то до Китая доехал, кто-то до Европы и так далее, и так далее. Ну и в итоге значительная часть там и осталась. И вот, кстати, об этом, наверное, практически не говорят, но это нанесло нам большой вред в итоге. Потому что дома оставалась не самая активная часть, и это потом сказывалось все-таки. Это, с одной стороны, хорошо для какого-то, да, определенного человека, что, ну, там, он выезжает, что-то делает и так далее. Но в итоге для Родины это не очень хорошо. И вот, в принципе, я не знаю, что с этим делать до конца, конечно, как многие другие. Но исторический опыт, он и на то и существует, чтобы извлекать из него определенные уроки. То есть тенденция пошла абсолютно та же самая. И если она будет также бесконтрольно продолжаться, если мы, по идее, не сделаем какие-то вливания в нашу, собственно, родину, скажем так, да, какие-то, ну, инвестиции, как сейчас модно говорить, даже не прямые экономические, интеллектуальные и так далее. Если наши родные аулы, в смысле Высокогорье, Хурзук, там, Верхний Чегем и так далее, будут выглядеть так, как они выглядят сейчас, то нам, по идее, это тоже выйдет боком, так же, как это вышло в свое время в позднем Средневековье. Ну и в период Золотой Орды, конечно, у нас еще был такой сложный период, как поход Тамерлана, в принципе, тоже известный. Начал враждовать Золотой Ордой, в составе Золотой Орды, его приход на Северный Кавказ в 1395 году ознаменовался большим столкновением на Тереке. В общем, битва была довольно затяжной и кровопролитной, но Тамерлан одержал верх все-таки. Соответственно, Тохтамыш, тогдашний хан Золотой Орды, ушел на север, туда, по Волге, сперва погнались за ним, но потом вернулись на Северный Кавказ и провели здесь определенные рейды, в том числе на территории Балкарии. Значит, в принципе, как нам известно, по крайней мере, в Чегемском ущелье тамерлановские отряды точно были.
Сложно сказать про Кубанское ущелье, не знаю, не берусь, был, не был и так далее. Но вот остановившись в Пятигорье, по ущельям они совершали определенный карательный рейд. При этом проблема была еще в том, что Тамерлан, судя по всему, явно понимал, что на этом этапе эту территорию за собой, за своим государством закрепить ему вряд ли удастся. Ну, как бы сил не очень хватало. И, ну, а как обезопасить тогда свою территорию в Закавказье от, допустим, Северного Кавказа? Самое простое сделать так, чтобы не было кому вообще подвергать безопасности, да, то есть не было кому физически нападать на все это дело, какие-то противодействия оказывать. И поэтому эти карательные действия сопровождались в том числе зачастую таким, ну, истреблением за определенные массы людей. В общем, действовали по принципу, чем меньше, тем лучше, что называется. Меньше нас будут беспокоить и так далее, и так далее. Но, тем не менее, в общем, Золотая Орда все-таки после этого уцелела, хотя и вступила в общем, период тоже такого полураспада. И в 15 веке ее уже практически толком не стало, стали отделяться Крымское ханство, там, Казанское, Астраханское и так далее, и так далее. Последний центральный остаток, который, собственно говоря, пытался контролировать Северный Кавказ в том числе, это была Большая Орда, и которая окончательно была, ну, после похода Крымского хана, окончательно прекратила свое существование в 1502 году. И, собственно, 1502 год можно считать точкой отсчета, собственно, Карачаево-Балкарских княжеств. То есть, в общем-то, население, наше население, которое оставалось на этой территории, сгруппировалось уже в другие политические единицы, небольшие административно-политические единицы относительно, но уже как бы вот более родные, более свои, более понятные и так далее. Карачаевское княжество, соответственно, ну, судя по всему, здесь уверенности большой нет, но все-таки, скорее всего, Холан и Безенгиб входили изначально все-таки в Балкарское княжество, они выделились из него позже, и, скорее всего, даже в веке 18. Ну, я говорю, здесь я не уверен, но, судя по косвенным данным, это было. Ну и Чегем. В принципе, было, скорее всего, 3. Потом вот путем сепаратизма появились Холан, Безенги, там, в смысле, Басхан, ну, Баксан, как его называют по-русски, и так далее, и так далее. Кстати, хотелось бы отметить, что вот многие, кстати, почему-то как-то забыли, выветрилась. Первоначальная столица Карачаевского княжества была где? Кто помнит? Нет? Да. Эль-Джурт. А где находился Эль-Джурт? А конкретнее? В Баксанском ущелье. То есть, в принципе, Баксанское ущелье, это, в общем, ну, 16 век и так далее, это часть и определенное время после, часть Карачаевского княжества. Собственно говоря, там жили карачаевцы, ну, там жили Крым-Шамхаловы, первоначально, по крайней мере, часть из них точно. И Эль-Джурт был фактически вот их резиденцией, ну и как это, если сказать, столицей Карачаевского княжества. И только потом, позже, причем, скорее всего, прилично позже, но уже где-то во второй половине 17 века начал перемещаться в кубанский Карачаев, уже в Харджур и так далее. Значит, падение Большой Орды вызвало также всякие большие миграции, как обычно. В принципе, обрушение империи влечет за собой очень довольно кровавые последствия, большой бардак и так далее, и так далее. Естественно, что это произошло и тогда. Значит, кто-то пытался себе место под солнцем, в общем, обеспечить, кто-то пытался кого-то подвинуть, и так далее, значительная миграция населения и так далее, и так далее. Значит, это, в принципе, отразилось и на карачаевцах, и на балкарцах. Были определенные локальные конфликты с соседями. Вот, в принципе, известно, да, наверное, кто фольклором особенно увлекался, да, Карча, как бы легендарный основатель именно вот Карачаевского княжества и так далее. Он вступил в конфликт, допустим, с кабардинцами, ну, вернее, с кабардинским князем Казы, значит, ну, в итоге, ну, сперва там угнали скот, он, в общем-то, отбил, и в итоге заключили договор, что все, в общем-то, нормально и так далее, и так далее. Вот. И, кстати, кто помогал Карче тогда разбить князя Казы? Он же, в смысле, он как раз ушел уже за перевал и заручился поддержкой Дадишкилиани,
сванских князей, и они выделили ему вспомогательный отряд, он с ним вернулся, значит, уже разбил там и так далее, и так далее. Но был, кстати, в тот момент и конфликт со сванами, значит, тоже, причем, как бы там такая тоже вопрос до сих пор остается отчасти открытым, он был, это как бы понятно, есть конкретные сведения по этому поводу, но зачем они тогда помогали нам? И там как бы пока что единственный логичный ответ в том, что сама Сванетия была расколота в тот момент на два довольно враждующих лагеря. Во главе одного стояли князья датишкеляне, которые причем потом очень активно роднились с карачаевскими, балкарскими князьями, там браков было очень много, и, кстати, когда у нас утвердился уже ислам, некоторые датишкеляне даже принимали ислам, чтобы иметь возможность вступить в брак с карачаевскими, балкарскими представителями аристократических родов и так далее. Вот. И речквиане. И, судя по всему, как раз наш конфликт был вот с речквиановской частью Сванетии, и, соответственно, мы вот тогда же выстроили союз датишкеляновской Сванетии. Но как раз после этих локальных конфликтов они, в принципе, завершились довольно, в общем-то, успешно, в смысле для карачаево-балкарцев. В смысле успешно в каком плане? Они были, в общем-то, урегулированы, мы особо ничего не теряли, вернее, ничего не теряли. Вот. И по традиции тогдашнего времени, как бы мирные договоры были скреплены браками, заключавшимися в среде, в общем, аристократической верхушки. И также подкреплялись тогда молочными связями. Ну, была система искусственного, ну, в смысле, аталычества, то есть, когда дети князей, они не воспитывали, мальчики, прежде всего, иногда и девочки, но, прежде всего, мальчики не воспитывались дома. Их отдавали в другие семьи. Если это было внутри общества, то это обычно были семьи тех, кто стоял на социальную ступеньку ниже, как правило. А если, очень часто детей отдавали за пределами того общества, которое контролировал тот или иной феодал, за пределы Карачаева. Вот. И тогда они воспитывались в иноэтничной среде, но в этом случае официальным аталыком, воспитателем выступал князь какой-то, то есть, в общем, кабардинский, там, абхазский, сванский, там, и так далее, и так далее. Вот. И, значит, этими связями довольно активно воспользовались, и, в общем-то, было установлено родство. И, кстати, значит, с нагайцы как раз там активно расселялись. В документе 1139 года упоминается, что зятем первых как раз Камшамхалова был нагайский князь Урыстамбек, ну так написано. Была русская летопись, скорее всего, они имели в виду Арастамбека, довольно известного в свое время нагайского верзу. Значит, связи искусственного кровного родства были установлены с кабардинскими князьями как раз тогда, и как раз, я говорю, датишкеляне. И таким образом получилась очень удачная конфигурация, что нас, в принципе, как бы с тыла, то есть из-за гор, никто особо не беспокоит, потому что мы, в общем, так, браки, договоры и так далее. И, в принципе, с севера, со стороны равнины, тоже никто не беспокоит. И такая, в общем-то, довольно благоприятная внешнеполитическая конъюнктура продолжалась где-то до 20-х годов 18 века. Вот, в общем, ну так смогли выстоять, после чего, в принципе, начало немножко рушиться и так далее, и так далее. Ну и, в принципе, уже в 16 веке начинается, конечно, соперничество, такое серьезное противоборство за Кавказ, за Северный Кавказ, в том числе между тремя соседними крупными державами того времени: Россия, Персия и Османская империя. И в этом противодействии, в принципе, более-неволее оказывались вовлечены и карачаево-балкарцы. Помимо локальных конфликтов, часть которых я писал, вот в 17-18 веках встречались более крупные. Значит, одно из них, кстати, практически неизвестное почему-то широкой публике. В 1643 году калмыки впервые форсировали Волгу по льду зимой, вот, и вышли на Северный Кавказ. Это был их первый приход на Северный Кавказ. Главной целью были нагайцы. Значит, у тех и у тех сходный хозяйственно-культурный тип, как это называлось, то есть система хозяйствования, да, и тем нужны пастбища, и у тех много скота. Соответственно, калмыки поставили перед нагайцами дилемму: либо вы подчиняетесь, либо, соответственно, в общем, мы вас выгоняем, потому что, в общем, такие земли нужны нам самим. В общем, нагайцы, кто-то там успел подчиниться, но большая часть, в общем, побежала, не выдержав натиска. Побежала куда? В горные районы, где можно было лучше укрепиться, сопротивляться, плюс родственные связи.
судя по всему, Арасланбек, Шамхалова, уже родственники, об этом есть прямые связи в летописи, куда им было бежать. В общем, и часть нагайцев, соответственно, вот, ушла к нам, вот. И калмыки настигли их, в смысле, они пытались сопротивляться с кабардинцами где-то в равнинном месте, калмыки их разбили. Они дальше ушли уже к нам в более горную местность. Калмыки оставили, по русским данным, около 2500 человек на месте первого боя где-то в предгорьях, а остальная часть, по русским данным, опять около 12 тысяч, пошла в горы. И вот в горах уже как раз карачаевцы и сваны приняли участие непосредственно в сражении с калмыками, и они были разбиты. Причем, судя по всему, потери были большие, по крайней мере, русские под Астраханью потом насчитали только кое-кого поймали в плен из тех, кто возвращался. И они сказали, что они в основном были из того отряда, который остался вот, охранять лагерь в равнинной местности. То есть, типа, из тех, кто ушел в горы, этих 10-12 тысяч почти никто не вернулся. А потом калмыки приезжали, пытаясь выкупить их, этих людей, попавших в плен, в том числе и так далее, и прах своих военачальников, ну, князей, тайшеев они называли, погибших там, но им их не отдали. Не знаю по какой причине, но еще не отдали. Вот. Ну, в общем, вот был, допустим, такой... и, кстати говоря, карачаевцы, когда пошли смотреть убитых, а у них были доспехи такие очень интересные, никто их не видел, это начали снимать, и обнаружили, что некоторые это женщины из сражавшихся. То есть, в принципе, у калмыков действительно довольно долго потом была вот традиция, что женщины сражались вместе с мужчинами, в том числе верхом на конях и так далее, и так далее. Кстати, часть доспехов была тогда карачаевцами отправлена ингрейскому правителю Диану в подарок. Там, он, кстати, обещал огромную награду, если кто-то приведет живую такую женщину. Ну, привели, в итоге не привели, мы не знаем. Вот. Значит, в конце, кстати, 17 века карачаевцы приняли участие в конфликте, как раз когда абхазские князья Шервашидзе отбили у мингрел вот эту вот сегодняшнюю Южную Абхазию, где Кадорское ущелье и так далее, это сам Мурзакана, так называемый, как раз Мурзакан Шервашидзе там начал править и так далее. Вот карачаевцы как раз в этой военной кампании взяли сторону абхазов, значит, наша коалиция выиграла тогда, ну и тоже, судя по всему, кстати говоря, мы из этой помощи потом получили возможность пользоваться землями и пастбищами вот в Кадорском ущелье, по крайней мере, часть его верховьях. И там есть соседние туда, кстати, сейчас это территория Грузии, собственно говоря, Ненскра или Низгура, она и так пишется на карте, тоже как бонус такой за помощь и участие в конфликте. Так. Значит, ну и если говорить, да, ну и, собственно говоря, во второй половине 18 века стало понятно, что все-таки чаша весов противостояния вот этих трех держав, упоминавшихся, она склоняется на сторону Российской империи. Она все ближе подходила, собственно, к границам Карачаево-Балкарских княжеств, особенно ближе к Балкарии. Значит, ну, в принципе, стало понятно, что с этим надо что-то делать. Вот. Но и, кстати, во многом из-за того, что Терский городок, собственно говоря, да, в низовьях Терека, русский Терский городок, появился еще в 16 веке. В принципе, Балкария была ближе, более теснее общалась с Россией, с русскими вообще. В принципе, отмечено, что в Терский городок еще в 17 веке приезжали балкарцы. Балкарский князь, как он написан в летописи в русской, Артутай его там назвали так, Айдаболов в 1650-е годы посетил Москву, встречался лично с царем, значит, Алексеем Михайловичем, там ему сделали кучу подарков, в том числе соболей всяких там и так далее, по тогдашней русской традиции. Его еще с почетом отпустили домой, ну и он, естественно, сказал, что он будет вот такой пророссийский князь там у себя в горах там, и так далее, и так далее. И, в принципе, эта тенденция в Балкарии все-таки несколько продолжалась и уже в 18 веке. А вот с Карачаем была несколько другая история. Все-таки на северо-западном Кавказе большие позиции, более серьезные позиции были у османских империй. И карачаевцы все-таки больше симпатизировали все-таки им в начальный период. Ну и плюс, конечно, сказался религиозный фактор. То есть в 18 веке карачаевцы уже, в общем-то, мусульмане,
безоговорочный, по крайней мере, на уровне сознания человека, в смысле, практически все это, в смысле, мусульмане. Кстати, сохранилась определенная легенда, это легенда, в смысле, причем легенда, как бы, описанная даже не нами, а одним из, даже, в общем, он был даже не русский, в общем-то, немецкого происхождения, кто-нибудь сейчас могу соврать, но неважно, он оставил как раз запись легенды, как карачаевцы приняли ислам, собственно говоря, ну, так, условно говоря. Типа это было в начале 17 века, значит, и крымский отряд, как раз таких вот ревнителей мусульманской веры, как говорили в свое время, он, значит, напал на карачаевцев, пытаясь принудить их силой принять мусульманскую религию. И с ними состоялась битва, состоялась она вот, в районе там местности вот, Марджа-Сын, это вот по кубанскому учили там держать Карджуха с левой стороны и так далее. И карачаевцы якобы как раз, будучи еще не поверхностными мусульманами, не мусульманами, выступили как раз таким идолом, который назывался Марджа, отсюда, ну как бы слово сохранилось до сих пор, да, и так далее. Ну и в общем-то выиграли это сражение. Но, значит, якобы нам понравилось, как умирали эти люди, то есть как бы не боясь там, вот, с именем Аллаха на устах там, и так далее, чувствуем, что они вот, в священной войне, там, погибая, попадают в рай и так далее, и так далее. И вот как бы такой психологический надлом произошел, и типа все люди, несмотря на то, что выиграли, тем не менее стали все больше склоняться к исламу и так далее, и так далее. Ну, в 18 веке, в принципе, мы уже, конечно, исламское общество. Но здесь, кстати, иногда говорят, вот там карачаевцы и балкарцы приняли ислам довольно поздно и так далее. Это не совсем так. И здесь часто путают два момента. Есть как бы исламизация и есть шариатизация. То есть первоначально люди как бы вначале говорят, что я мусульманин. При этом он может не исполнять, не делать массу вещей, общепринятых в той или иной религии, в нашем случае, допустим, мусульманской. То есть делать намазы. Да, там, не ходить на джума намаз, там, что-то еще и так далее, и так далее. Но при этом он искренне говорит, я мусульманин, там, говорит шахаду и так далее, и так далее. Это как первый этап. А второй, в принципе, он может растянуться во времени. Шариатизация. Когда, соответственно, в общественный быт, вообще, в политическую систему и так далее, элементы, собственно, мусульманского права, мусульманских представлений вообще, о том, что хорошо, что плохо, о образе жизни, начинают все больше и больше входить. В смысле, вот этот процесс, он, естественно, затянулся, он, в общем-то, отчасти не закончен до сих пор и так далее, да, он имеет приливы, отливы и так далее, так, в силу разных обстоятельств, внешних, внутренних и так далее. Вот он как раз с довольно, очень большой прилив пошел как раз именно в конце 18 века, вот такой шариатизации. И пошел отчасти во многом, по всему Северному Кавказу, не только в Карачаево-Балкарии, во многом был связан с экспансией Российской империи. То есть, в принципе, логика отчасти работала как, вот мы пытаемся сопротивляться, особенно, это актуально тогда было для Восточного Кавказа, да, Дагестан, Чечня, там, Ингушетия и так далее. Мы пытаемся сопротивляться, и мы проигрываем. Почему мы проигрываем? Мы-то мусульмане, нам, по идее, Всевышний должен, наоборот, помочь, а мы проигрываем не мусульманам. В чем проблема? Проблема, как бы, оказалась на поверхности. Мы проигрываем, потому что мы плохие мусульмане. Значит, поэтому у нас Всевышний гневается. Сейчас эти могут какие-то улыбки и так далее. Тогдашний уровень мышления, тогдашняя ментальность, для нее нормальное явление, так думать. И так далее. Поэтому, чтобы выиграть, нам нужно становиться хорошим мусульманином. То есть соблюдать все правила шариата, в смысле намазы, там, еще, посещение строительства вообще мечети для начала, их посещения и так далее, и так далее, и так далее. И вот пошла эта, в общем, исламская волна. В принципе, многие, наверное, помнят Тушурну, он же шейх Мансур, начавший там в Чечне, но, кстати, многие забывают, что с 1787 года там его разбили, и он переместился на северо-западный Кавказ. И связывался в том числе с карачаевцами, призывал их очень участвовать в Казавате, Казавата и так далее, и так далее. Часто отвлекалась. И, кстати говоря, еще было два момента, сказывавшихся на исламизации именно как раз больше карачаевской части и, соответственно, потом симпатии больше к туркам в том числе. Собственно, где вот, карачаевцы на Гайсе называют Акбилек, башня, значит, черкесы Абадин Адиюх.
Вот, собственно, эта башня не старая, она была построена где-то в 70-е годы 18 века, еще успели ее построить эти крымские татары. В смысле, архитекторы еще были оттуда. Вот. И там возник один центр, как раз по пропаганде шариата, скажем так, даже не ислама, а вот именно шариатизации во главе с Адильгиреем Атажукиным, кабардинским князем. Вот. Ну, очень интересная личность, кстати говоря, тоже почему-то его так довольно мало знают. Он был в 1999 году выслан за вот такое мусульманское смутьянство русскими в Екатеринослав, сегодняшний Днепропетровск, или даже уже Днепро, в сегодняшней Украине. И я подозреваю, что именно там он услышал о Великой Французской революции и понабрался ее идей и попытался совместить шариат и французскую революцию. Несмотря на то, что он был князем, он сказал, почему бы нам тоже равенства не иметь, как во Франции, тем более, что шариат говорит, что между мусульманами должно быть равенство и так далее. Он попытался организовать духовные суды, в том числе и в Карачае, то есть до этого были суды, которые действовали не по шариату, а по народному обычаю. Да? Вот он пытался вести суды в Кабарде, в том числе в Карачае, в Балкарии, в других местах, которые бы действовали именно выносили решения по шариату и так далее. Кстати, в Кабарде русские это запретили, а карачане еще запретить не могли, потому что не контролировали его толком, и у нас это, в общем-то, прижилось, хотя суды работали, конечно, все равно потом половинчато. Они называли шариатские суды, но если они считали, что наказание, допустим, отрубить руку слишком жестоко, его заменяли штрафом. И в таком виде они работали довольно долго. Вот. Ну, в общем, и другой центр, кстати говоря, появился в ауле Джамарат. Наверное, слышали тоже многие, в Тибердинском ущелье, который как раз потом вымер от чумы, но вот он появился там и действовал тоже как раз вот с такими пропагандистскими исламскими целями. Во многом благодаря этой деятельности, в 1690 году, как утверждают многие, во время этого сражения русского отряда с Бадал-Пашой, карачаевцы были на стороне Бадал-Паши. Вот. Значит, ну и, собственно говоря, потом, можно сказать, начинается все-таки имперский период, я же говорю, ну, в общем, начинаются определенные контакты с Россией и, в принципе, у карачаевцев все равно, 80-е годы, 70-е годы 18 века, как у балкарцев. Проходят даже определенные переговоры о том, на каких условиях, как мы можем войти в состав Российской империи и так далее, и так далее. Но турки активно давили на нас, чтобы мы этого не делали, с одной стороны, раз. С другой стороны, в 90-е годы 18 века началась эпидемия чумы, и российская сторона резко прервала вообще все контакты с горцами, особенно с высокогорными районами, чтобы эту чуму не занесли как бы оттуда. В общем, жесткие карантинные меры. Плюс, в принципе, как раз на российский престол еще субъективный фактор попал Павел I, а Павел I делал все наоборот, что как его мать Екатерина II. То есть Екатерина II, в смысле, шла на Кавказ активно, он решил не идти. Ну и тогда он все, в общем, так делал, все наоборот, и, в общем-то, все это совпало, что российская активность в нашу сторону, в том числе, резко упала. Вот. И, в принципе, в 19 веке пришлось начинать все заново. Но вот все-таки тот предварительный шлейф, он сказался, видимо, потому что в 1827 году балкарские общества все-таки присягнули на верность Российской империи без всяких военных эксцессов. С карачаевцами произошла несколько другая история. Больше известно Хасаутинское сражение 1828 года, после которого, в общем-то, Карачаев был вынужден принести присягу на верность Российской империи. Вот. Но меньше известно, что, в принципе, до этого было тоже немало локальных стычек. В принципе, в 1904 году карачаевцы участвовали в довольно крупном сражении с русскими войсками, правда, на территории Кабарды. В 1921 году, кстати, в декабре месяце карачаевцы разбили русский отряд на реке, ну, это Селюмин, Малокарачаевский район, Верховье Кумы, Подкумка где-то и так далее. В 1924 году была стычка, в 1928 году, еще до Хасаутинского сражения, была довольно серьезная стычка и так далее. Непонятно, что закончилось походом под Прядово 1922 года, которого Ермолов послал на покорение Карачаева. Он рассчитывал, что карачаевцы сейчас поддержат Ермолова, русскую сторону тогда во время конфликта. Это не получилось, он был очень зол,
В итоге отряд под командой Подрядова вышел из Нальчика, если не изменяет память, на покорение Карачаевского. Но никаких сведений ни в документах, ни в фольклоре, ни где-то еще про него нет. По идее, он все-таки не дошел. Почему он не дошел, не знаю до сих пор, наверное, никто не знает. Ну, надо разбираться, но тоже что-то, видимо, закончил в нашу пользу опять. Вот не совсем известный эпизод. И так далее. Ну, в общем, 28 год. В подробностях о Саукинском сражении говорить не буду, это, наверное, более известно и так далее. Кто хочет, может прочитать, это, в принципе, все довольно уже известно. Кстати говоря, мы любим говорить, что вот это была наша присяга, после которой мы слово держали и так далее, и так далее. Не совсем так. В принципе, фактически с 29 года Карачай выпал опять с российского политико-правового пространства, и потребовалась новая присяга 1834 года, где были очень подтверждены обратно вот эти вот всякие системы взаимоотношений, нахождения Карачая, по крайней мере, даже формально в составе российского государства. Даже, в принципе, появился впервые пристав в 1934 году, до этого его не было, как в других городских обществах. Вот. Ну и, не вдаваясь в подробности периода Кавказской войны, последний крупный военный эксцесс с участием Карачая России произошел в 1855 году. Так называемые августовские события, или августовское восстание в Карачае. В августе месяце, отсюда понятно, почему. Тогда, в принципе, к нам на помощь еще пришел Наиб Шамиля Мухаммад Амин, который базировался в Черкесии, в районе реки Белой, в верховьях ее была основная ставка. Значит, ну, мы попытались поднять мятеж, он пришел оттуда, по русским данным, с отрядом около 3000 человек, в основном черкесские абазины в этом отряде. Вот. Мы соединяемся и пытаемся, в общем, что-то сделать. В течение 10 дней, в общем, длится мятеж. Один из русских отрядов разбит в районе Аман-Нахыт. Ну, знаете, наверное, 13 километров, по-моему, от города Карачаевска, там такая теснина. Еще один разбит на Бичесыне. Вот. Но в генеральном сражении практически в том же самом месте, где была первая ХСУК, в общем-то, получилась вторая ХСУК. Ну и, в общем-то, Карачаевское ополчение, возглавляемое Мухаммадом Амином, людьми, кто с ним пришли, оно потерпело поражение. И на Карачаева была наложена контрибуция, там, по разным данным, еще несколько тысяч рублей, серебро, там, еще скот, там, еще так далее, так далее. Ну, в общем, это был последний такой вот военный эксцесс, крупный военный эксцесс, и после этого, в общем-то, Карачаев и Балкария, значит, более или менее интегрировались в состав российского государства. Ну, дальше, что называется, значительно меняется образ жизни, распространяются товарно-денежные отношения. В 60-е, 70-е, 80-е годы проводятся реформы уже имперским правительством. Результаты были разные, было отменено, кстати, крепостное право, активно начинают создаваться новые селения, там, люди более активно расселяются там, на большей площади и так далее, и так далее. Растет уровень благосостояния. В принципе, формируется, ну, в принципе, из бывшей же аристократии, в смысле элита, которая будет стоять на пророссийских позициях, разными способами, в том числе путем, значит, там, представления офицерских чинов, раздачи земельных участков и так далее, и так далее. Карачаевцы, балкарцы начинают участвовать в войнах Российской империи, и, значит, еще в 19 веке, и, значит, 77-78 год, ну, в принципе, там, чуть раньше даже, ну, в основном 77-78 год, 905 год, русско-японская война, известна Первая мировая война, да, Кавказская дивизия, где были, собственно, карачаевцы, балкарцы тоже в ее составе и так далее, и так далее. Вот. Ну и дальше, соответственно, уже революционные события, там, значит, установление советской власти, этот кризисный период с 17 по 20 год и так далее, и так далее. Значит, здесь кратко, что хотелось бы тоже отметить. Первый раз советская власть, в принципе, революция была воспринята как-то что-то где-то далеко, непонятно, и вообще что случилось, не совсем ясно. Все эти революции. Тем больше, что после февральской особо ничего не изменилось. Вот после Октябрьской понятно, что начало меняться, но первый раз советская власть была провозглашена на территории Карачая, в данном случае, в апреле 1918 года. То есть довольно поздно. Вот. Кстати, возглавлял весь этот съезд, который признал советскую власть, Аубеки Раджиев.
довольно забытая личность, на мой взгляд, и так далее. Кстати, многие, вернее, или все знают Умара Джашевича Алиева. Вот, и называют его первым большевиком и так далее, и так далее. А вот это не совсем так. Первый коммунист у нас все-таки Аджиев Улбекир. В смысле, в Карачае именно. Поскольку Умар Джашевич Алиев в это время в Карачае не находился. Он был то в Уфе, то в Москве, то в Дагестане, то в Крыму, то еще где-то, в общем, здесь находился. И так далее. В общем, ну вот его руководство. Советская власть первое время долго не продержалась. В принципе, в сентябре уже 2018 года практически вся территория Карачая, чуть позже Балкария, контролировалась белыми и контролировалась довольно долго, вплоть до 2020 года. Мало того, когда вернулись, в принципе, красные весной 2020 года, опять буквально через несколько месяцев в Карачае, Балкарии нет, но в Карачае вспыхнуло восстание вместе с казаками и соседними горцами. И, в общем-то, советская власть опять там, летом, в начале осени 2020 года фактически не существовала. Ну, восстание тоже закончилось, кстати, относительно бескровно. И, кстати, до сих пор у нас нет ни одной улицы, ни упоминания Левандовского. Как-то мы с моим другом, я немножко отвлекаюсь, заезжаем от Аккалана, да, со стороны Черкесска. И там вот прямо такая улица Фрунзе, улица Чапаева, ну там еще там Лермонтов, еще кто-то и так далее. Вот я думаю, вот, в принципе, Чапаев у нас не было. Там, ладно, ну в смысле известно, но его здесь не было. Фрунзе тоже известно, лично его не было. В 2020 году мятеж вот этот подавлять пришла армия Левандовского. Но Левандовский оказался довольно прагматичный человек, он не стал как-то катком проходиться по Карачаю, в районе Красногорки остановился, позвал представителей Карачаевского народа, сказал: ребят, ну давайте вы, там, помню, если кто помнит историю с Черемухиным там и так далее, в общем, мы погорячились, вы погорячились, давайте, в смысле, в общем, вы складываете оружие, мы далеко не идем, принимаем присягу, все, расходимся мирно и так далее. Все, ну хорошо, хорошо, все. Он свое слово сдержал. В принципе, мы там и так далее, в общем, более-менее бескровно регулировали конфликт. Надо было подать ему должное, но как-то вот про него мы забыли, Фрунзе улицы управлять. Можно было бы поменять, наверное. В принципе, и тот красный, чтобы нас не обвинили в исторической ревизии какой-то, тем более, и сегодня и так далее. Вот. Но главное, что, в принципе, произошло в это время, происходит очень важный все-таки этап нашей истории, восстанавливается худо-бедно наша государственность. То есть, в принципе, в Российской империи как бы территориальной автономии Карачая и Балкарии не было. Было местное самоуправление на уровне населенных пунктов, не больше. Была возможность исповедовать мусульманскую религию, в принципе, без проблем, что тоже немаловажно. Но территориальной автономии не было. И она появляется, в смысле попытки ее образования, появляются в период гражданской войны, независимо даже от части советской власти и так далее. Потом часто говорили, что это заслуга советской власти. Не совсем так. Заслуга в том, что она это не стала отнимать, и это даже, в общем-то, сказала: делайте, типа. И мы даже, в общем-то, поможем, и так далее, и так далее. И, в общем, уже в 1920 году был образован Карачаевский национальный округ, Балкарский национальный округ, которые сперва вошли в состав Горской республики. Ну, потом там, соответственно, Горская республика стала распадаться. В общем, там, знаете, все эти отчасти пертурбации, не буду долго уходить. В общем, Карачаевская автономная область 26-го года, там, да, до 43-й. Ну и, соответственно, Кабардино-Балкарская автономная социалистическая республика через некоторое время. Это автономная область, потом республика. Вот. Ну, государственность, на самом деле, дает очень много. Мы так иногда не задумываемся, и тогда это нам тоже во многом дало очень много. Это возможность была и развивать собственный язык, собственную культуру. Школы, если не изменять память, с 24-го года открылись всеобщие школы. То есть, если до этого хочешь в школу идешь, хочешь не идешь, и поэтому если идешь, платишь, то с 24-го года школа бесплатная и для всех. То есть, не посылать ребенка, достигшего, по-моему, тогда 8 или 9 лет в школу было нельзя. То есть, должны идти все. Но школа при этом на родном языке. Русский тогда был просто в качестве определенного предмета. То есть все предметы 7-летние тогда в общей минимальной школе были на карачаевском, ну, соответственно, ну, карачаево-балкарском языке, как мы литературу называем, да, и так далее. В принципе, до 27-го года не было практически каких-то религиозных притеснений еще. Кстати, мало кто знает, работали абсолютно легально шариатские суды.
Они в таком виде не работали при империи, как при первые годы советской власти. Вот. В принципе, была более-менее либеральная политика еще и так далее. Ну и мы получили вот эту возможность давать образование, культуру, язык и так далее. Значит, печатные органы получают. Собственно говоря, письменность мы пытаемся развивать, на латиницу переходим в итоге, долгое время существовавшую. Ну и здравоохранение развивать и так далее. В принципе, руководители наши, там, у них были определенные недостатки, надо дать им должное. Ездили в Москву, убивали, говоря своим языком, инвестиции. Там Гурджиев тряс там камнями, в смысле, ну, этим рудой всякой в Москве, там с трибуны говорил, вот у нас это есть, дайте нам деньги, будем это развивать. Почему, кстати, они это делали в том числе? Из-за того, что просто такая самоцель развить экономику. Они понимали, что развивать свою культуру или свои традиции невозможно без экономического базиса. То есть хотите вы издавать, в принципе, газеты на карачаевском языке там, и так далее, но не каждый раз же стать «дайте деньги». Будет у нас своя экономическая база, будем сами это делать, в смысле, без проблем, никого не будем спрашивать. Это как будет определенный плюс. И они старались на это давить, старались что-то делать и так далее, и так далее. Ужесточение, собственно говоря, политики советской власти начинается после 1927 года. Начинается как раз большая волна проблем. Вот. Начинается коллективизация чуть позже, а вместе с ней, кстати, начинается уже гонение реалий на религию. Вот. Кстати, там, по-моему, в 1927 году было интересное дело, сохранившееся, если не изменяет память, в архиве Карачаевской республики. Человеку объявили партийный выговор. Человек был коммунист, член партии, но при этом был муэдзином одновременно. Вот потом это сложно представить. Ну, мы сказали, как ты можешь быть членом партии? Он говорил, вот так вот. Но его не выгнали, его объявили выговор за это дело. Дальше все стало быстро меняться. Кстати говоря, Карачай и Кабардино-Балкария тогда не входили в первый план по коллективизации сельского хозяйства СССР, то есть они считались зерновыми районами, и коллективизация должна была пройти когда-то попозже. Но, как часто бывает, наше руководство само взвилось, сказало: ой-ой-ой, вы нам не доверяете? Нет, мы готовы, мы вот сейчас тоже будем со всеми вместе. Ну и в этот период, где как раз помимо того, что это само по себе было очень своеобразное мероприятие, о чем знаю, да, они еще как раз тот период, когда было еще много дров наломали, ничего не знали, как делать, еще там пытались всячески надавить и так далее, попали вот в эту волну, что тоже было очень плохо, могли бы подождать. Меньше было бы проблем, на самом деле, меньше скорейших судеб. Вот. Ну, в общем, провели и так далее, но все-таки, я же говорю, кстати, определенные успехи были, и все-таки в культуре. В 1940 году Микоян Шахар, да, пединститут, педучилище, фабрично-заводские курсы, фельдшерско-акушерские курсы, что-то еще, по-моему, минимум 5 высших средних учебных заведений и так далее. Сейчас не можем особо таким похвастаться. Газеты, журналы, книги, в общем, в плане национальной культуры было все не так плохо, как кажется сегодня, там, и так далее, и так далее. Вот. Дальше, конечно, катком сталинские репрессии очень сильно. Национальная интеллигенция, национальная элита, которая, в принципе, у нас, то есть для Советской России, с одной стороны, кто более постарше, особенно князь, председатель народного суда, это нонсенсная часть, у нас это было. А Денисским Шамхалов, правда, забрусевший ветер, вообще работал в ЧК, в общем, сегодняшний ФСБ. Там, да, как его туда приняли, не знаю, работал, в смысле, так далее, тоже может. Либеральный период, повторяю, довольно быстро закончился, сталинские репрессии очень сильно прошлись, выбили там, соответственно, значительную часть интеллигенции и так далее. Потом война, ну и, конечно, очень трагическая такая красная линия нашей истории, да, в общем, депортация. И буквально несколько слов, я понимаю, что много говорю, уже устаете, так, просто вот несколько моментов про депортацию. Что бы хотелось отметить, здесь отчасти моя уже субъективная точка зрения, но я, пользуясь случаем, не могу ее не высказать. Очень часто мы дискутируем, говорим в самых различных форматах, на самых различных площадках о причинах депортации. Значит, очень популярна версия о том, что вот Сталин и Берия были грузины, и значит, они хотели расширить границы Грузии, поэтому выслали.
очень поверхностная, как бы не подтвержденных фактов этому нет. В принципе, с другой стороны, Сталин был уже, как грузин-то он был, но известно, что как-то дочка его спрашивала у матери: мама, правда, что наш отец был когда-то грузин? То есть он, в принципе, всячески пытался подчеркнуть там и свою русскость, и свою интернациональность, там, и так далее, и так далее. А во время войны тем более, поэтому, в смысле, в общем, не знаю, насколько у него были такие там далеко идущие планы. Грузинское руководство, по крайней мере, было не в курсе абсолютно этих дел до того, как его поставили перед фактом, что, в общем-то, происходит. Там выбегают еще там другие какие-то, там, что Суслов, там, кстати, что сорвали партизанское движение, там, да, на территории КАО, он пытался таким образом сказать, что карачаевцы виноваты в этом срыве, чтобы его не посадили, там, и так далее. Тоже где-то может быть, но, в принципе, еще летом 43-го года тот же Суслов говорил, что в Карачаеве все нормально, что карачаевцы работают активно там на фронт и так далее, и так далее. Судя по всему, он тоже не ожидал того, что случилось. В общем-то, другой вопрос, что, кстати, карачаевское руководство тогдашнее, в отличие от того же Суслова, заикалось о том, что он не справляется с разгулом бандитизма и просило ввести войска НКВД на территорию КАО. Вот это было. Но тоже, насколько там служил почему. В общем, долго разглагольствовал на эту тему. Хотелось бы сказать, что, в принципе, на мой взгляд, очевидно, что главная проблема, главная причина депортации – это тоталитарный режим, который сложился тогда, к сожалению, в Советском Союзе. Может быть, как-то не совсем там понятно, но если тоталитарный режим, в чем особенность сталинского режима в том числе, да, и так далее. Сперва начали сажать людей в том числе, да, сперва по одному. Не только те, кто реально что-то сделал, а просто по принципу потенциально опасен. Он дворянского происхождения. Ничего не сделал, но он потенциально опасен, лучше давайте его посадим или расстреляем. Этот там участвовал в Белой армии, тоже потенциально опасен, давайте его, пока даже еще ничего не сделал, возьмем. Потом эта же идеология стала распространяться и на целые коллективы. То есть дворяне все потенциально опасны, те потенциально опасны и так далее. И депортация ведь началась не с нас и не во время войны. Самая первая крупная и массовая, уже некоторые группы начали потихоньку выдирать еще в 30-е годы раньше, там с Петербурга все остатки финского населения зачистили и так далее. Но первая массовая, это 38-й год корейцев с Дальнего Востока, да, там и так далее. Они ничего не сделали, в смысле, еще войны нет толком, в смысле, они как работали, в общем, так и работают. Потенциально опасно. Корея захвачена Японией, соответственно, там есть прояпонские силы, они могут вербовать корейцев на нашем Дальнем Востоке, они могут быть шпионы-диверсанты. Давайте мы их, пока ничего не началось, возьмем и уберем. В принципе, та же логика пошла и работать и дальше в отношении нас. То есть, я говорю, просто, ладно, там у нас где-то кто-то еще там по лесу бегал, там скрывался и так далее, мы это знаем, да, там, но корейцы еще, немцы ничего не сделали по-волжски, тоже вообще еще ничего не успели сделать. Их тоже сразу в 1941 году потенциально опасно взяли и отправили в Среднюю Азию и так далее. Точно так же и с нами. Логика работала очень просто. Так, тем более Северный Кавказ. Рядом Турция, которая вот-вот думает, вступать ей в войну на стороне Германии, вступать на сторону Германии. Если Турция вступит на стороне Германии в войну, тем более в 1942 году для СССР было все плохо, печально на Южном фронте. Вот. И где гарантия, что вот эти тюрки, те тоже тюрки, мусульмане, те тоже мусульмане, в значительном количестве не поддержат турков. Никакой гарантии нет, по большому счету. Тем более мы имеем опыт русско-турецкой войны 1977-1978 года, волнения на Северном Кавказе, а в Чечне, Узбекистане мятеж вообще и так далее. Война 1905 года, тоже определенные в смысле волнения в смысле, на Северном Кавказе и так далее. Где гарантия, что что-то похожее произойдет сейчас? Давайте, пока это не началось, заберем вот этих отсюда, вообще вышли туда, и вот нам будет спокойнее, соответственно, и так далее. То есть логика была почему-то такая. А повод уже найти, там кто-то что-то сделал и так далее, можно было к чему угодно. Как говорил Сталин, был бы, как его приписывают, например, это был бы человек, а статья найдется. Чуть перефразировал, сказать, был бы народ, статья найдется. То есть, принципиально там из каких глубоких причин, просто сама суть тоталитарного режима подводила к тому, что они это могли сделать, и они это делали, и просто, к сожалению, по этот каток именно репрессий по национальному признаку попали мы, там, балкарцы, чеченцы, ингуши, там, калмыки, крымские татары и так далее, и так далее, и так далее.
Вот. Ну и, конечно, наш период пребывания там, трагическая страница нашей истории, но мы выжили, мы сохранились, мы вернулись, мы дома, и надеюсь, что, в принципе, мы будем дальше жить, развиваться и так далее. Наша земля будет тоже становиться все лучше, все краше, и больше у нас каких-то таких проблем и красных линий не будет. Вот. Ну, послевоенный период затрагивать, наверное, не буду. Там, ну, в общем, говорю, вопросы, если есть, пожалуйста, готов ответить, скажу.